Мне не принципиально, быть ли членом жюри или выбирать работы. Я в данном случае не выбирал, в каком качестве ехать на фестиваль. Меня позвали, и я приехал. Для меня важен и ценен сам фестиваль 0+. В любом качестве я рад здесь появиться, хоть на день, хоть на 3. Потому что этот фестиваль говорит, на мой взгляд, главную штуку. Он эту штуку имеет своим девизом. Самое ценное – это семья. Самое ценное – это человек. Членов семьи, своих близких нельзя продавать, нельзя предавать. Человеческая ценность, ценность человеческой жизни – одна из самых высоких ценностей, которые у нас вообще существуют. Она не главная, возможно, но она одна из главных. И я за это люблю 0+. Это отличная мысль, она мне очень нравится, я считаю, правильной. Поэтому я здесь рад быть в любом качестве. Интересно, вот, вы слышали еще один слоган наш? Расскажите, возможно, да, но напомните. Смотрим, мыслим, говорим. И еще одна отличная мысль. Разговаривать, прямо об этом говорил Николай Дан на открытии. Ну и, собственно, это такой трюизм слегка. Разговаривать очень важно. Чем больше люди говорят, тем меньше они воюют, ссорятся, дерутся. Разговор – это прямо наше все. Так что, уж я не говорю уже про мыслить. Так что, видите, вы назвали еще 2 ценности. Ладно, смотреть все животные смотрят, а вот мыслить и говорить, пожалуй, только человек.